вас снег сейчас заметет, мы не выйдем. <свят> <свят> не, не, не заметет. Что... Замет... Ну понятно. Ну, Прогноз погоды наоборот. Вы, вы... прекрасная возможность а да. э, Ну, если можно, отдельно комментарии вчерашнего матча. Что, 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 что так, что не так. Ну и отдельно сегодня. Ну, сегодня по вчерашней игре команда ровно сыграна, они более сбалансированы. Я просто три дня назад просто тренироваться к сожалению команда тренировалась три раза в неделю торнадо поэтому больше такой полупрофессиональный статус этой команды сейчас пытаемся ее поднять за три дня вы сами понимаете ничего не делать а ровно очень хорошая команда 7-8 человек которые играют опытные. каждый знает свое место на площадке заслуженно победитель ну, скажем так, яркие сегодня споры были из с Что-то не так было. Ну, я не знаю, я, я не, спорил, просто там было пару моментов, которые трактуются в одну сторону так, а в другую иначе. Чтобы одинаково просто трактовали. В одну сторону и в другую, поэтому никаких претензий не Ну и, скажем так, до завершения сезона, как планируете что-то менять в команде? Это вопрос больше к руководству, мы будем больше тренироваться, чтобы себя физически в первую Команда не готова играть две игры на таких скоростях, которые будут надо. Вот эти большие перепады, как бы были экспрессы, чуть-чуть надо будет больше уделить внимание физике, совсем другой результат. Скажите, пожалуйста, в какой форме сейчас находится Геннадий Кузнецов и когда он сможет приступить к играм? Непосредственно когда будет уже играть? Я приеду в Одессу, я вам позвоню и скажу. Хорошо Вы не знаете? Я пока сейчас я не могу вам на ответить этот, на этот вопрос. Но он в клубковых играх будет играть? Ну Мы планируем, да. Мы планируем на это. Как будет здоровье, это уже... Приедем в Одессу и узнаем у врачей. Поэтому okay. я ничего не могу сказать. Спасибо. Дяко.